Вітаю усіх в ефірі. Програма один на один. І сьогодні її темою є Рівненське фотомистецтво, і, зокрема, його успіх на міжнародній арені. Гостем студії є фотохудожник і директор арт кав'ярні Сальвадор Далі Олександр Купчинський. Вітаю, пане Олександр! Вітаю. Крім безпосереднього привітання вас у нашій студії. є ще привіт привітати вас зі здобуттям престижної відзнаки відмінника міжнародної федерації фотомистецтва. Розкажіть, чим такі нагороди знакові для наших митців, от що вони дозволяють досягти нового, і от що довелося зробити, аби її здобути. Каждый фотохудожник хочет иметь какое-то свое отличие в том плане, что он хочет знать свою условно цену. Цену творческую, цену там, коммерческую, неважно. И когда человек участвует в каких-то международных фотографических конкурсах, он должен знать, насколько работа его интересна и где они, как называют, фотографы проходят. Послал, в Англию на фотовыставку свою работу пришло 3000 фотографий, и ты попал в ту сотню или две, из которых делается каталог. И когда ты попадаешь в эту сотню или две фоторабот, фото это, конечно, большая престижность. И так накапливаются определенные баллы, и так создается определенное зв звание. Участвовать в фотохудожников очень интересно. Ну, а вот у вас, если проанализировать ваши работы, в каких странах больше набираете ну, баллов и Больше 22 стран мира я участвовал, но нельзя одну работу посылать в одну и ту же страну. Если ты в Англии получил золотую медаль, то во Франции ты за эту работу никогда не получишь. Со временем я понял, что это надо учитывать, потому что э, менталитет, культура нации, религиозная, все это учитывается, потому что одна работа она хороша там, в какой-то стране, а в другой стране нужно совершенно другие работы посылать. Но это интерес. Изучаешь страну, изучаешь культуру, стараешься работы направлять какие-то более интересные. И, конечно, радуешься, когда они имеют успех, успех, когда они проходят. И вдвойне, когда получаешь золотые, серебряные, бронзовые металли. Трошки повертаючись до того, так. что э, запитували э, на початку, а все-таки, что вони э, мед дают? То есть, если работал, в принципе, у вас хорошая, э, то есть бага там ведминек в международной федерации, или Есть конкурсы, где есть денежные премии, есть, кон... есть конкурсы, где есть призы, но мне кажется, серьезные фотохудожники ориентируются больше на... на медали, потому что получить серьезную медаль на престижном конкурсе, но ну, это дорого це это большая заслуга. И пробиться в современном мире, где это фототворчество заняло ведущие э, э, фотохудожники мира, настолько интересно везде участвовать, что пробиться где-то ну, практически невозможно. И когда ты что-то получаешь, награды какие-то это очень престижно. От їздимо десь по закордонах, завжди там дивимося, як працюють у нашій царині. Люди ви також там часто їздите на міжнародні фотопленери. Бачите, як там в різних куточках світу які роботи переважають. От як можна поділити за географію? Що чим, скажімо, азіатська фотошкола відрізняється від європейської? Чи я такі поняття? всі атлічаліз восточна школа, відрізнялася від європейської? допустим, от других континентов. И интересно, интерес в том, что на фотопленер или на фотоконгресс, который проходит два раза, один раз в два года, приезжают со всего мира. Приезжают 50 стран, 40 стран мира. И ты видишь работы лучших фотохудожников мира. Ну, это элита мира. Это люди, которые приносят свою культуру фотографии. Ты, это школа. Огромная школа для фотохудожника. Бывая, допустим, в 2002 году в Китае, и там через 4 года это, мы уже по-другому Учимся. Когда ты приезжаешь в другие страны, ты понимаешь, что вот так вот, как ты снимаешь, вот тут это интересует только тебя. А надо как-то планочку преодолевать больше, снимать более интересно, снимать географию как-то расширять. Ну, это такое творчество для души, оно очень интересно. А от якщо говорити про українських фотохудожників, от вони яке місце займають зараз на світовій карті, у нас я, є якась самобутність. Я про, про, У мене є шикарний проект ведучі фотохудожники України. Я його дуже давно вже веду. більше 26 фотохудожників України. У мене вже виставлялось, більше 20 приїжджало, мені дуже цікава географія фотохудожників, ряд із них мають хороші. звания. я считаю что украина украинские фотохудожники очень талантливые как-то я провел случайно параллель что вот небогатые страны пусть меня все за это простят там больше талантливых людей вот. и просто вот эта вот массовость людей творческих и талантливых в украине очень большая и наши фотохудожники украинские мировой элите они всегда значимы а вот как вы думаете, с чем это такая вот массовость повязана? Вот, в стране там не, не надто выгодно этим заниматься, а вот мне больше. кажется, культура нации, менталитет, старые школы, э вот с фотоклуба, вот эта вот клубная работа, которая в прошлом более интересная была, она породила вот эти зерна, они прорастают, эти же фотохудожники имеют фотоклубы, фотошколы, фотошколы, приходят люди, и вот это вот развитие, оно само такое стихийное, мне кажется, более стихийное. Ну, що поддержки не завжди это можна ожидать. люди самі люди к этому тягнуться. Потрібність нації, мне кажется, по-другому не скажеш. Ну, ви крім того, що фотохудожник ще все-таки і директор там виставкової арткав'ярні, а от різниця в підходах до організації виставок от, наскільки. Інакше робиться це за кордоном. Ну, мы в большом зале показываем обычно фотохудожников элитных, фотохудожников мира. Сейчас вот у нас две, две шикарных, два шикарных автора будут из Англии, из Франции. Говорить не буду, кто для интриги. Вот Подбираем мы обычно это частное знакомство, бывая на всемирных конгрессах, бывая на всемирных фестивалях, я знакомлюсь, я вижу, что с какой-то страны, одной из стран, фотохудожник элитный, ну мне приятно еще личное качество, есть же люди, с которыми ты на добре. И я этого художника приглашаю, я говорю, у меня есть проект ведущий фотохудожника мира в галерее Купчинского. Когда люди узнают, что у меня было больше 22 фотохудожников мира, 22 страны были, конечно, они соглашаются, идут на это, им интересно. Есть даже фотоальбом, который я еще не издал, но который уже есть на ксероксе напечатан, и когда им показываешь афиши, фотоальбомы, люди, людям очень интересно. Трошки питання цієї кухні місцевої, організувати фотовиставку в Рівному. От чим це є? Чого це вартує привезти сюди, от, скажімо, всесвітньо всесвітнього знаного да. якогось майстра? І от наскільки титулованість от майстра в колах фотошанувальників дорівнює його інтересу, скажімо, широких верств населення в Рівному. Mm -hmm. Ну, в планах, в денежном выражении я это не буду говорить, потому что рыбак не помнит, сколько стоит спиннинг или охотник, сколько стоит ружье. Когда есть хобби, хобби увлечение, и ты человека приглашаешь как друга, приглашаешь как мастера, и там, ну, деньги уходят на, на второй план. И, конечно, люди, которые сюда приезжают, им интересно посмотреть Киев, интересно посмотреть Львов, интересно посмотреть Украину. Мы возим по нашей по Ровенщине, показываем жилища островов Кременец. показываем нашу ровенщину, показываем полисия. Некоторые даже зачистили итальянцы, допустим, они опять будут в августе этого года в гостях. И выставка у меня будет. И... Туристический потенциал. Да, по и люди не просто приезжают выставиться у нас, они хотят что-то увидеть, интересная культура. У меня торок даил корову киприот ходил, яйца покупал, в моей, на даче помидоры собирал, киприот, да. Вот люди, они везде люди, они интересны, они не творческие, неважно, богатый он или нет, он приезжает, ему интересна культура этой страны. А вот стосовно отвидувачей, вот сколько у нас, кто сегодня в Римном переважно ходит на выставки? Вы уже не первый день этим ну, занимаетесь? Может, какой-то, возможно, социальный зриз, материальный зриз? Что это приблизно среднестатистический статистический відвідувач выставки? Кто он? Я обожаю когорту людей любознательных. Это ну, хороших 500-600 человек по городу, которых ходят всегда, везде. Они не пропускают ни одной выставки. Они помнят за 5 лет все выставки, кто был и когда. Это когорта это людей, которые любят жизнь, любят творчество, относятся с любовью к, фото к фотографии. Есть любознательных, много. Ну до 2000 в кавярне проходит людей, посетителей за месяц. Но мало, мало студентов, мало молодежи. Многие хотят жить за границей, к примеру, или культуру изучают какую-то там. А приди в галерею, посмотри ведущие фотохудожники Украины, посмотри лучшие фотоклубы Украины, посмотри лучших мастеров мира. Двери открыты для всех. Порадуйся, возьми что-то, приди в фотоклуб, приди в фотошколу, ну, порой нужно брать, как-то зазывалки другие. Мне сегодня моя коллега сказала, наверное, нужно сделать платно. Потому что когда платно, ценность другая. Ну, это шутка, конечно. Но хочется, чтобы больше людей было. И студенты, молодежь, ну, живите этим. Радуйтесь, потому что такие коллекции, которые город ровно пропускает, Киев приезжает, Одесса, Львов приезжают посмотреть на фотохудожников, на коллекции фотохудожников мировым именем. Приглашаю всех, многих, молодежь, мамы, где ваши детки, где подростки, где эти школьники, при, приходите, это развитие, самое интересное вид творчества на сегодняшний день в мире, самый развитый, самый популярный. Ну, самі оці митці, які привозять свої роботи так здалека, вони принаймні не розчаровуються, що так не надто багато людей. І діло надто... в тому, що пошла цепна циганська раді, коли ми приїжджаємо на фотоконгрес і фотоальбом фотографер республіканські журнали, і там. фотохудожники показывают, как мы их печатаем в республиканских журналах, они показывают фотожурнал, за который в других странах нужно платить, чтобы там э, тебя выставили. Для них это очень большое уважение заслуживает, они радуются приему, который мы им оказываем, они радуются той галереи, которая есть, им приятно всегда, ну условно там, бесплатно выставиться. Почему условно? Потому что ну, галерея ни, никогда ни, ни с кого не брала денег. Вот. И да, они рассказывают один другому. Было такое, что у нас была даже очередь. Были обиды, почему я взял итальянца этого, а не этого, почему я взял испанца этого, а не этого. Ну и так дальше. И приходится тут ну, немножко выкручиваться, потому что э, иногда интересная тематика одного автора. Хотя определить лучшего фотохудожника страны очень трудно. Есть разные направления. Поэтому приглашаешь... Э, По темі, яка тобі цікава, В галереї інтересно міняти тему. Не треба, щоб тему показувати довго і ну це все, все делаємо. А от в Україні от сьогодні фото на якому от воно знаходиться рівні? Тобто, які у нас місця рахуються міста піонерами, які йдуть трошки далі. І от про рівне часто говорять як один з процент з центрів української фотографії. Мы просто так, на самом деле, не хуже за других, или на самом деле у нас есть какие-то уникальные ресурсы, уникальные люди? Председатель Союза фотохудожников Львова недавно выставлялся у меня в галерее, и он искренне признал, что у нас огромное сердце фотохудожника в этом городе, у нас огромный потенциал, у нас, я не знаю, вот, генетически, на это заложено, что на Ровенщине фотохудожники, фотоклубы, вот это творчество очень развито и по сути дела сильные города является львов очень сильный одесса феодосия вот. и ивана где конкурсы проходят замечательные все едут к нам то ли это фиаповские конкурсы то ли это выставка в галереях все любят нас у нас хорошая когорта ребят которые умеют принять здесь на Ровенщине. я думаю просто это ну, такой душевный порыв я рад кого то видеть человек приезжает А от що от э, потрібно місту, щоб воно вважалося центром фотографії? Це насамперед залежить від скупчення хороших фотохудожників, чи більше просто від якихось умов для виставок желательне, конечно, і зали, що борчі за свой зал розширити ще на одно поміщення? Ну е процеси дуже длітіли. у нас в Украине, по крайней мере. Кроме зала, но ну, желательно ну, реклама, желательно участие местных чиновников, чтобы это у них был интерес, а особый к этому развивать эту культуру в этом городе просто чтобы это не частные вот такие организации занимались допустим как галерея моя а надо чтобы это город поставил серьезно на это для развития города, потому что это же привлечение туристов, это привлечение. Все крупные украинские города были у нас в Ровно. Ну, представьте, 22 страны мира, лучшие фотохудожники приезжали то ли семьями, то ли когортой какой-то там, команда. Это что же тоже, это делают единицы людей. А представьте, это мол, умножить в 10 крат. Все в гости к нам. А вот скажем про, про таких художников, как Ви, як пан Харват, пан Бусленко, майструк, це знає багато хто. А кого можна виділити з молодої генерації? Тобто є підстави говорити, що через кілька років за рахунок цих молодих облич у нас. не сбавлять ему это вот это, в месте. Вот эта когорта ребят очень замечательно, что вы перечислили. И они, и они ведут, они ведут ну, много, ну, нельзя в цифрах назвать, ну пускай 300-400 человек, молодых любителей фотографий, они ведут за собой. Очень ценные фотоклубы, очень ценно участие в фестивалях. Вот фотоклуб мой, White Rabbit, 4 года участвует в фестивале фотоклуба Украины. Это есть какой-то тоже рейтинг украинский. Сейчас мы будем подавать на участие в Национальном союзе фотохудожников Украины. Интересно какие-то вот персональные выставки. Я провожу у себя, кроме того, что своих ребят, White Rabbit, Белый кролик, я показываю с периодичностью 2-3 коллекции в год. Я еще беру вот с улицы. Приходит парень такой, говорит, а у меня есть коллекция, как покажет? Ну, Микеланджело, украинские по фотографии. Я показываю таких ребят, они в городе есть, я с удовольствием приглашаю их в свой клуб. Ну, молодежи много, но ну, допустим, у меня фотошколу э, закончило больше 80 человек, и хорошая десятка из них имеет фотостудии, снимают свадьбы, иду по городу, смотрю, мои ребятки снимают свадьбы, я радуюсь, мне приятно, что человек, э, ну, нашел или работу, или, или творческий э, себя нашел. Можете назвати якісь імена і за що саме от їх любите? Панасюк Андрій мені дуже симпатичний, Сумко, Оксана мені дуже симпатична, Валерія. Я, я колекціонірую ребят, які талантливі. І ну, задача фотоклубу і фотошколи просто підлити це рослення, щоб воно проросло. І таких ребят у мене, ну, хороші. 15 человек, которые очень интересны. Их не поломала фотошкола, их не поломал фотоклуб. Они развиваются ну, так, как они себя видят и чувствуют. И я этому радуюсь. И я радуюсь, когда ребята становятся сильнее автора, сильнее учителя, сильнее там, председателя фотоклуба, допустим. Ну, молодежь как-то быстро развивается. Но есть к чему, конечно, и тянуться им, потому что, допустим, я стараюсь тоже участвовать и в международных выставках, вот Бельгия, Кипр, Греция за эти три года было. Сейчас я планирую свои персональные выставки в Англии, в Лондоне, в Париже. Мадрид меня пригласил, мне очень это приятно. Нельзя останавливаться. А когда работаешь с молодежью, она тоже тебя подталкивает, она тебя учит тоже. Я не знаю, кто получил больше. Я вот провел фотошколы или фото, ну я ребятам дал знания, но я получил такой же потенциал и творческий потенциал и духовный. Ребята тоже учат меня. Я в этом говорю, а откровенно у меня уже другие задачи. Я уже хочу креативно что-то снимать, я хочу уже что-то там ломаю в себе. Вот. Так что мы тут взаимоинтересны друг другу. От а, каже, підштовхують. А от підштов... підштовхують в який бік? Тобто, от чим оці такі молода плеяда вже відрізняється від, скажімо, старішої? От в в каком направлении развивается мастерство? Ну вот, фунда... вот, как дом построен, фундамент есть, три этажа построили, а надо еще выше. Они строят выше, но без знания вот этого фундамента, без знания классики, вот выучил букварь, знаешь буквы, ты читаешь. Если они не... И те ребята, которые уходят сразу во что-то, ну, наверное, им труднее, а которые вот эту азбуку условно изучают, им легче, потому что нельзя построить дом без фундамента. поэтому Молодежь, она интереснее, она быстрее схватывает. Я обожаю молодых ребят, которые дают что-то новое. Но даже плагиатить это нормально. Когда-то я учил, учился в университете искусств московском, и мне мой учитель говорит: плагиатите, не стесняйтесь, это нормально. А потом будете делать свое. Точно так же художники мира везде рисуют, там учатся в галереях, а потом создают что-то свое. И вот молодежь, когда плагиатит, мне она неинтересна. Когда они создают свое, это, ну, есть будущее у этих ребят. Я их тяну, я их, даже если они уходят от фотографии, там, э, я их зазываю, приглашаю, говорю, ты не имеешь права не заниматься фотографией, у меня таких три человека есть, отошли, они, и я говорю, это же будущее, это же творчество, это на всю жизнь, это для души. Ну, а вот, те люди, которые, возможно, хотели прийти до вас, а что-то их еще пока кроку. От, так приблизно. Открыт, щоб, фото, фотоклуб. первый, третий понедельник открыт фотоклуб. Два три человека к нам приходят с улицы. Кто-то утверждается, кто-то остается. Есть определенные условия. 20 работ клуб открыть, там можно получить знания, получить критику на свои работы, получить знания. Вот мы на пленеры выезжаем, но ну, мы даем диапазон такой большой, что мы учимся и на природе, общаемся. У нас же Сальвадор Дали в галерее. Так что двери открыты, я приглашаю всех желающих любителей фотографии 1-3 понедельник на 5 часов. От в будь-якому мистецтві не лише у фотографії є завжди має місце таке поняття як кон'юнктура, щось робити вигідніше ніж щось інше. Яка кон'юнктура сьогодні має місце у фотографії? От, тобто що вигідніше робити, і що є найбільш вдячним всі... за рахунок чого? Так, да, всі ну фотохудожні кодора зарабатувати деньги. Раз чек може заробляти гроші, він знімає свадьби, вечеринки, дитячі садики, школи і так далі. Это тоже хорошая школа, это хорошая учеба, но есть даже съемка свадеб, шикарно, есть съемка просто вот отстрелялся и забыл. Конъюнктура всегда существовала, будет существовать. Ну, наверное, это нормально для современного творчества, это нормально. Ну а вот самое, акшор-жанр, ну, вы сильно. Жанр, ну, гламур, наверное, М модное, да, гламур... Наверное, он самый интересный. Во-первых, это обложки журнала, во-вторых, ты когда снимешь, очень многие хотят иметь свой портфолио, молодые, молодежь особенно, они просто снимите меня портфолио. Не вопрос. И тогда это, ну, за это платятся деньги. Вот. Я, я вам скажу, даже конъюнктура, Максим, вот я посылаю, допустим, работы в Англию, и не такие работы посылаю, как во Франции. Я продумаю, потому что я, я прекрасно понимаю, что в Америку нужно послать другие фотографии. Я тоже немножко хитрю, я не посылаю лучше, а я посылаю удобные для этой страны, вот, и оно срабатывает. Потому что вот просто послать лучшие фотографии как таковых в мире для всех стран мира, ну думаю, что э, нельзя сказать. Вот это лучшая э, там, э, фотография для всех стран мира. В Каждой стране своя культура, поэтому я тоже немножко себя обманываю, хитрю, хотя для души я иду снимать э, свою. Фотографіку, пейзаж. От ви кажете, що і багато переймаєте з, у своїх молодих да. колег, тобто робота для душі. Над чим сьогодні працюєте? Ви ж, напевно, пробували себе там. Я люблю улик, жанр. Э, репортажную, уличную фотографию. Потому что снятый портрет на улице, э, репортажный, он очень сложный. В студии ты, мастера, э, большим уважением отношусь к кровинским мастерам, таким как Леонид, Лати и другим фотохудожникам. Но когда ты снимаешь на улице, это как на охоте. И когда ты получаешь ценные хорошие кадры ну ты радуешься, наверное, вдвойне, потому что снять в не специально приспособленном помещении, ну это вдвойне трудно. Когда это еще имеет какие-то заслуги, награды, ну ты вот этому радуешься вдвойне. Поэтому получается фотографы, ну вот то, чему я даю предпочтение, фотограф уличный, там, он для меня более интересный, чем студийный. вот У вас як це відбувається? Тобто ви хочете зробити серію нових робіт. Скільки це багато часу займає, і скільки це взагалі поєднується з іншими такими основними видами вашої діяльності? Ну от фотопленери, або, допустим, фотоконгрес, вони кожен раз в різній країні. Ти береш фотоапарат, звичайно це два, телеоб'єктив, стандартний, і ти участвуєш в каких-то пленерах. То ли це природа, то ли це. город, то ли то праздники для, для фотохудожника устраивают эти страны. И ты вот должен снять материал, во-первых, чтобы он был интересен стране. Потому что ты отчитываешься, что-то пойдет в журналы, что-то пойдет это самое, но самый больше золотой такой золотой это является то, что Луи получается художественной. Художественную работу, которая может много лет служить и волновать кого-то, или говорить о себе, это как рассказ, это как кино. Одна фотография, она может и динамику, и юмор, на что угодно, она может человека вывернуть наизнанку. И когда ты такую работу делаешь, ну, конечно, дорожишь. С поездок, допустим, в какую-то страну на 5-7 дней, ну, 5-7 работ, если в высокохудожественных привозишь, это считается удачная поездка. Ну а вот э, работы своих выхованцев с собой за кордон не берете, чтобы кому-нибудь Я вожу коллекцию ведущих фотохудожников Украины. Я их прошу по 6 работ оставлять, я показываю во всех странах. Я еще не издал, у меня есть тоже фотоальбом ведущие фотохудожники Украины, трудно издать. Я про молодых, про молодых. А, а вот э, у меня есть там и молодые, и, и, и фотоклуб, я их показываю во всех странах мира, а молодежь я показываю по Украине в своей галерее. У нас есть такая задумка издать фотоальбом, э, потому что уже фотоклуб 4 года является в лидерах десятки фотоклубов Украины. Ну, к этому мы идем. Мы вот каждый год мы хотим лучше, лучше, а надо издавать вот. Чотири роки пройшло і здати, аплодисміку я проміжу так і. Майже сплив уже час нашої розмови, але я думаю, що можна щось побажати тим, хто нас дивився, тих, хто, можливо, буде працювати з вами невдовзі, скажіть щось цим людям. Ну, творчество це на всю життя. Творческая фотографія перше, що потрібно к ней имети, це любов серце. Деньги пускай идут всегда на второй план, хотя это никогда не мешает. И когда человек занимается фототворчеством, мне кажется, это человек богатый. Насколько этот человек богатый, он, наверное, поймет после того, как он этим займется. Потому что на всемирных конгрессах приезжают очень богатые, очень бедные, средние руки. Все люди любой когорты, они все фотохудожники. И там ну, нет такого... Поняття, що ти багатий. багатий, коли свій фотоальбом, багатий, альбом, багато великий фотохудожник. Я призываю любить фотографію, приході в себя, любите творчество, тому що це на всю життя. Ну і мені не залишається нічого іншого, як приєднатись до цих чудових слів і нагадати вам, що гостем студії був. Відмінник міжнародної федерації фотомистецтва і директор арт кав'ярні Сальвадор Далі Олександр Купчинський. Дякую за цікаву Дякую. розмову. А усім, хто нас дивиться, раджу не перемикати. Адже попереду на вас чекає ще чимало всього цікавого і пізнавального. До зустрічі.